Ещенко Лариса Николаевна, главный тренер команды «Регина» в баскетбаре. Ваши комментарии к игре, насколько девочки выполнили все, что задумали. Ну, э, все установки девушки, мои девушки не выполнили, но, э, в принципе, игра выиграна, что здесь говорить. Э, соперник. Ну, в Одессе никогда не бывает легко играть, очень тяжелое начало, но ну, для всех тяжелое. Я думаю, что Одесса еще ну, разыграется, и этот результат – это не показатель их игры. Они могут играть ну, намного лучше, как бы я знаю многих игроков, еще сезон впереди, так что это не показатель такой игры всегда. Какие задачи вашей команды? Мы будем стараться первое место занимать. Спасибо. Да, Хорошо. Ирина Викторовна, ну, не знаю, не с дебютом, но с возвращением. А как по игре вообще? Конечно, все-таки я рассчитывала, что мы дадим бой сегодня. Команда, в общем-то, сильная. Если по составу команды Регина Бара, они посильнее нас и поопытнее. И там и члены национальной сборной, и молодежной. В общем-то, довольно-таки опытный состав. Но мы готовились в два месяца, вот если посчитать с 20 августа по 20, и э, верилось в то, что сыграли. Не сыграли сегодня ряд игроков, на которых рассчитывали. Конечно, игроки первой линии, первой, то есть передней линии не сыграли. Так, хотя бы на троечку с плюсом не сыграли. Проиграли подбор явно. Ну, есть над чем работать. Первая игра, я, может быть, сыгранность. У нас не так много контрольных игр было. Мы только три игры сыграли в Гомеле. А так у нас до месяца назад практически игр контрольных не было. Есть над чем работать. Я думаю, что в дальнейшем мы будем еще добавлять, добавлять и радовать болельщиков, чтобы приходили как можно больше людей и все-таки радовали и нас, и себя, нашей игру. Что скажете о функциональной подготовке? Девчонок было видно, что в четвертой четверти прибавили, побежали, понеслись. То есть все в порядке, судя по всему. А как вот с вашей ну, вам сказать, функциональная подготовка. У нас так как таковых сборов не было. Мы все время провели в зале. У нас не стадион, не тренажерный зал и зал. Я думаю, что так мы должны были выдержать, выдержать бой. То есть функциональная работаем, все, и скоростная, и плотность тренировки, все, все, ну, я не могу сказать, что прямо мы на голову там сильнее или слабее функционально, не могу сказать сейчас, что они в хорошей очень форме, хочется лучше. Как считаете, реально за тройку бороться в чемпионате? В общем-то, такие мы задачи перед собой ставим. Бронзовые медали, потому что такие команды, как Кировоград, Ивано-Франковский, Тимскув, вот на данном этапе с ними можно играть и выигрывать не можно, с ними надо выигрывать. Как в дальнейшем будет, в феврале там будет укомплектовываться, там, до заявки, все. Может быть, команды укрепятся, я не знаю. Но на данном этапе, конечно, третье место, это для нас реально, и мы будем стараться для этого сделать все. Сейчас все, все девочки в команде исключительно воспитанницы отецкой школы во первых лучше это легче с ними работать чем все школы или наоборот и планируется ли в дальнейшем приглашать кого-нибудь еще ну, знаете, это старая спортивная школа, такой дух да, внутри у каждого, кто ее закончил. Поэтому э, девчонки, ну, я думаю, все с удовольствием. Я вот хочу привести пример Леры Ляпиной. Она сегодня вышла на площадку, она с нами тренируется буквально неделю. неделю. Она сама позвонила, попросилась, я говорю, приходи, что у нас в передней линии есть проблемы приходи, но она старается, есть, конечно, лишний вес, там функциональной, конечно, подготовки не было. Но, во всяком случае, есть характер, я думаю, что надо добавить. Не хочу сказать, что всех приглашаю. Конечно, приходит много девчонок, и 15 человек. Мы молодежь добавляем, 97-й, 96-й будем подключать. То есть будем стараться выбирать лучших. Те, которые хотят расти, которые хотят прогрессировать и быть примером, в общем-то, для молодежи.